молодежь резвится. А потом в старости будут вспоминать: помнишь, мы котов гоняли? Их цель — клюнуть кота за хвост и отбежать. Как только кот поворачивает голову в сторону вороны, сороки, та сорока сразу отпрыгивает, а другая с обратной стороны начинает нападать. Интересная тактика у них. А вот прям они понимают, что на улице жара 32 градуса. Коты изнуренные. И особо такие вялые. Да они даже друг друга клюют.